Добро пожаловать на мой канал. И сегодня у меня пришла посылка. И сейчас посмотрим, что в ней находится. Это у нас DJI стабилизатор. Вот такой он замечательный. Вчера я его заказал. Где-то примерно часов так 7. И на данный момент, сейчас у меня по времени 5 час уже. Вот довольно быстро пришла эта посылка с Амазона. И сейчас мы ее распакуем и посмотрим. Итак, я уже распаковал свой стабилизатор, который заказывал вчера. Вот он выглядит в таком сборе. DJI Osmo 4. Что я могу сказать? Довольно такая крутая штука. Сейчас надо будет посмотреть, установить на него программу на телефон, и в ближайшее время уже пойду, поснимаю видео. Кстати, на 11 iPhone Pro оригинальный чехол не подходит на это соединение, довольно толстый. Это как бы ерунда. Так что, друзья, подписывайтесь на канал, и продолжение следует. Смотрим дальнейшее, что у меня будет получаться с этим стабилизатором. Кстати, ссылку я оставлю внизу, где я заказывал и сколько он стоит на данный момент. Так что всем удачи. Не забываем еще раз подписаться на канал, и продолжение следует.